Для раннего детского возраста причин кашля очень много, и крайне опасно маме заниматься самолечением, потому что ребенок подвергается огромной опасности пострадать от неправильного назначения препаратов, влияющих на кашель. Главный закон в этом случае – это обращение к врачу, который выслушает ребенка, при необходимости назначит какие-то виды обследований, в том числе, возможно, и рентген. И тогда будет принято верное и безопасное для ребенка лечение.